Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Тексты сказок для вас озвучивают люди почти или совсем без зрения. Как мы это делаем – секрет. Пожалуйста, поддержите нас своим вниманием. История пустой могилы. Александр Ролот. В отличие от Японии, у нас на Кубани с сакурой проблема. Климат не тот. Не растет дерево тут и точка. А вот вишен полным-полно. И цветут так, что любой житель далеких островов обзавидуется. Смотрю на белый взрыв через окно, любуюсь издалека, потому как выйти во двор, потрогать, вдохнуть весенний аромат нельзя. В городе карантин. Психологи советуют не думать ежеминутно о коронавирусе, а заняться полезным делом. В моем писательском понятии это означает разобрать, наконец, Авгиевы конюшни и навести порядок в папках с материалами. Беру в руки самую тоненькую. В ней одна фотография. Простенький монумент. На нем фото. Лицо молодой женщины в летном шлеме. И еще надпись: «От красных следопытов школы номер 6». О Варваре Савельевне Лишенко написано немало. Тем не менее, я зачем-то сфотографировал могилу на городском Всесвятском кладбище. Не знаю, кому как, а мне очень помогает восстановить память особый зеленый чай номер 95. А посему отправляюсь на кухню, прихватив фото. Пиала с ароматным напитком ускоряет мыслительный процесс. Что я знаю о летчице? Родилась в 1917 году, как и мой отец. Только он с войны вернулся, а она погибла. Батя обзавелся семьей уже после войны, а она... Вспомнил! Ты куда? А чай? Это жена ворчит вслед. Позже, дорогая, не до него. Надо срочно написать вот о ней. Протягиваю фотографию. Красивая. Сочинишь рассказ о летчице? Конечно. Тогда я у тебя в кабинете посижу. Пиши вслух. Это как, удивляюсь я. А ты попробуй, проговаривай вслух то, что будешь излагать на бумаге. Но... Никаких «но», идем. Мне не терпится узнать о девушке в шлеме как можно больше. Варвара родом с Украины. Жила в Николаеве. Грезила небом. А это означало только одно. Я набирала на компьютере первые строчки. Аэроклуб, тут же перебила жена. Конечно. За 4 года до войны окончила в соседнем Херсоне школу летчиков-инструкторов. И сколько же ей тогда стукнуло? 20. В 41-м уже было 24. Девушкам не на войну, а замуж выходить желательно. Собственной семьей обзаводиться. Так она и создала новую ячейку общества. Работала инструктором в летной школы в далеком Казахстане. Познакомилась с коллегой Алексеем Ореховым. В общем, служебный роман. Свадьбу сыграть успели еще до объявления войны. Летала не на боевых самолетах, а на стареньком, видавшем виды У-2. А когда в кабину влезать стало невмоготу, улетела рожать к родным, в Адлер. Правда, в некоторых источниках сообщается иное. Утверждается, что Варвара отбыла на фронт только после того, как произвела на свет мальчишку, Саньку. Еще имеется информация о том, что в это время муж, Алексей, находился в Сочи в краткосрочном отпуске по ранению и, возможно, успел подержать сына на руках, после чего вернулся на фронт. Месяц спустя ушла воевать и молодая мама с сынишкой в 502-й полк, базирующийся неподалеку от города.
Командир подразделения, узнав о внештатном бойце, закатил грандиозный скандал. Но полк-то был женским. За молодую маму вступились девчонки-заряжальщицы и укладчицы парашютов. Кроме того, на аэродроме служила и сестра Александра. Хором твердили, что на время вылетов будут неусыпно приглядывать за будущим асом. Убедили, и летчица вернулась к привычной ежесуточной работе. Доставляла важные пакеты и офицеров в штабы. Умело уходила от атак вражеских истребителей. Почта идет долго. И в наши дни, а во время войны и говорить нечего. Но окаянная похоронка на мужа нашла адресата. Супруга поднялась с места. Хотела что-то сказать, но передумала. Молча положила фотографию в папку. Выплакавшись, Варвара подала начальству рапорт. Требовала, чтобы направили на курсы по пилотированию летающего танка Ил-2. Хотела как можно скорее отомстить за мужа и бить врага до полной победы. Командир, недолго думая, чиркнул одно слово – «отказать». Хрупкая женщина за штурвалом тяжелой машины – мыслимое ли дело? Настырная женщина тут же подала второй. Уточнила, что является опытным пилотом-инструктором, имеет 40 боевых вылетов и ни одного невыполненного задания. И через несколько месяцев получила в Куйбышеве новенький самолет. В одиночку, в сложных метеоусловиях, перегнала крылатую махину на фронт. А как же малыш? Его же кормить надо, и желательно грудью. Материнское молоко и сейчас трудно заменить, а тогда, конечно же, кормила, иногда на крыле своей большой машины. А когда поступал приказ, поручала Сашку сестре или девчонкам из аэродромной службы. Летала мастерски, за что и наградили орденом Отечественной войны первой степени. Должна была получить орден Красного Знамени. Приказ о награждении подписали в самом начале мая 43-го года. Именно в этот день Варвара не вернулась из боя. Это был ее третий за сутки вылет и последний. 26 лет исполнилось. Сыночек круглым сиротой остался. Вымолвила супруга и вытерла краем платочка глаза. И все же, зачем ты сфотографировал памятник? С минуту помолчав и подавив предательский комок в горле, через силу произнес: за ним ухаживают местные ребята. Сюда приезжала ее родная сестра Александра. Она и воспитала молодого Орехова. Но дело в том, что 5 лет назад поисковики обнаружили обломки штурмовика Ил-2 и останки летчика, маленького роста и полуистлевший сапог 35-го размера. Район страшной находки совпал с летным заданием Варвары. Тип самолета тоже. Ну, а обувь? Тут, как говорится, без вариантов. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.